Сумма складывается из разных источников. Это средства, которые формируются за счет распределения части денег от повышения акцизов, то, о чем шел разговор на прямой линии президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Это сумма 364 миллиона рублей. И 550 миллионов рублей – это средства, которые планируется Федерации получить, источник – это средства, которые планируется получить Федерации от реализации проекта «Платон». Естественно, там речь идет о суммах гораздо больше, но 550 миллионов из них будет направлено для Кировской области. Из них 150 целевым образом на город Киров и 400 на областные дороги, проектные сметные документации, по которым нами были согласованы в последние 2 недели с Министерством транспорта и Федеральным дорожным агентством. Из тех 364 миллионов рублей, которые поступят из так называемых акцизных денег, нами принято решение 175 миллионов, то есть почти половину, также отдать муниципальному образованию для решения вопросов по уличной дорожной сети и сети муниципальных дорог. 75 миллионов рублей дополнительно получит муниципальное образование город Киров. И того, что было понятно, мы свои 125 миллионов рублей из областного бюджета передали уже муниципальному образованию город Киров, 150 целевым образом федеральные средства и 75 миллионов рублей, которые были переданы для реализации областных дорожных функций, мы также передаем муниципальному образованию город Киров. То есть речь идет о сумме 300 миллионов, сколько, 300 у нас получается, да? Да, 300 миллионов рублей, то есть, которые мы передаем совокупно из областного и федерального бюджета для реализации программы ремонта уличной дорожной сети.